Когда мы ехали с папой в машине, на дороге я увидела мальчика, лет 5. Он куда-то бежал или от кого-то. Мы проехали. Я пожалела о том, что не спросила его, откуда он. Вдруг бежит мужчина. Он у нас спросил, не видели ли мы ребенка. Мы показали сторону, куда побежал мальчик. Думали, это отец. Но нет. Вечером смотрим телевизор. То, о чем там было сказано, нас повергло в ужас. Оказывается, тот мужчина, который искал мальчика, был вовсе не его отец, а убийца.